где скрипит. Так. Давай, двигайся. Не могу вот понять, откуда он идет, этот скрип. Хрен знает. Диван на даче стоит, я не знаю, сколько ему, лет 80, наверное. Нигде не скрипнет, ни разу. А это шляпа современная. Вот смотрите, сначала я заметил, что этот брусок порвало, еще не убрав ткань. Увидел, что один брусок болтается, остальные вроде бы нет. То есть вот в этом месте примерно он проваливался и скрипел. Вот видите, что происходит, какая жуть. Он держится, этот брусок, на одном саморезе, причем в верхней части. Понятно, да, что он рано или поздно бы оторвался. Это ладно, но он не просто оторвался, а вместе с ним еще и вот эта штука сломалась одновременно. То есть это два слабых места в одном месте. То есть вот там получается саморез в той